А хто воює в Я маю на увазі з того боку. Чи? З того боку. Ну, там є банди у угрупповань. Вот буквально где-то е, недели две с половиной, три тому назад е, к нам с нашей позиции связывався Моторола. Моторола? Да. Це як? Ну, так вот. Е, ну, они сто процентов же прослушают е, нашу радіо, ага. наше. Эфир. То есть, и выходил, там, получается, был э, наш побратым тогда в ночную смену, и он «Небо, небо, ответь Матороле». То есть, и этот наш побратым чуть-чуть не понял, кто, кто его вызывал, он дал ответ, там, пытался, как говорится, выйти с ним на какой-то диалог, но мы как говорится, на, на хамеле потом харасы. Кто, кто кому -то? Ну, мы матроли. На хамеле это как? Вы матюкались? Ну Нет? да, то есть, потому что они тоже строят и, и себя и что вот вы такие вот именно киборги, непробиваемые, что мы вас там в течение двух суток пески возьмем там. Так что ж до сих не Ну, что -то. таки разумно? Надо же, как говорится, если... Если как бы я мог запикать в прямом эфире, я попросил бы просто не творить то, что вы ему сказали. Я боюсь, что и